Здравствуйте, ребята! Начинаем наше занятие. Сегодняшнее занятие мы с вами начнем со стихотворения. Я прочитаю вам стих, послушайте его внимательно и ответьте мне на вопрос, какие звуки вам слышались чаще всего. Итак, слушаем. Зима. Всюду снег, в снегу дома, привезла его зима, к нам спешила поскорей, привезла нам снегирей, от зари и до зари славят зиму снегири. Совершенно верно, в этом стихотворении чаще всего мы слышали звуки «с» и «з». А теперь вспомним, чем отличаются звуки «с» и «з». При произнесении звука «с» язык горочкой за нижними зубами, зубы сомкнуты, губы в улыбке, горлышко молчит, холодный ветерок доходит до нижней губы. При произнесении звука «з» язык горочкой за нижними зубами, зубы сомкнуты, губы в улыбке, горлышко поет, холодный ветерок доходит только до нижней губы. Давайте подумаем, чем звуки «с» и «з» похожи, а чем отличаются друг от друга. Оба звука согласные, потому что их нельзя пропеть. «С», «з». Оба звука твердые, потому что мы произносим их с силой. «С», «з». Звук «с» глухой, потому что горлышко молчит, когда мы его произносим. «С». А звук «з» звонкий, потому что горлышко при его произнесении поет. «З». Этим звуки «с» и «з» отличаются друг от друга. Итак, звук «с» согласный, глухой, твердый, звук «з» согласный, звонкий, твердый. Ну а теперь загадка. У кого нет берлоги, не нужна ему нора, от врагов спасают ноги, а от голода кора. Верно, это заяц. Хитрая плутовка, рыжая головка, пушистый хвост краса. Кто же это? Лиса. Лиса и заяц приготовили для вас чистоговорки. Поставьте видео на паузу и прочитайте чистоговорки самостоятельно. Не забывайте, что при произнесении звуков «с» и «з» наш язычок находится за нижними зубами. Лиса и заяц принесли вам свои любимые буквы. Назовите их. Пропишите эти буквы в своей рабочей тетради. Выполним следующее задание. Проведите линию от картинки к картинке. Если в слове встречается звук «с», проведите линию к лисе. Если в слове есть звук «з», проведите линию к зайцу. Переходим к следующему заданию. Вставьте нужную букву «С» или «З». Ну а теперь проверьте себя. Из полученных слов выпишите в первый столбик 3 слова с одним слогом, а во второй столбик 3 слова с 2 слогами. Ну вот и все, ребята, наше занятие подходит к концу. На сегодняшнем занятии мы с вами учились различать звуки «с» и «з» в устной речи и на письме.